Здравствуйте, уважаемые телезрители! Я вас приветствую в студии программы «У центре уваги». И сегодня у нас в центре внимания, безусловно, это событие в стране, это Майдан. И мы пригласили в гости Бориса Романченко. Борис Владимирович, здравствуйте! Здравствуйте! Оценка событий, которые сейчас происходят, ваша личная и вашей партии? Да, действительно, тема Майдана сейчас затронула многих. Пожалуй, наверное, в нашей стране, да и за рубежом, не осталось равнодушных. События, которые всколыхнули всю страну, прошли. Толчком к событиям произошло разгон студентов, которые как бы митинговали в пользу евроинтеграции, которая, кстати, была обещана в течение года, она обещалась как властью, так и оппозицию. И когда фактически это событие не произошло, этих студентов разогнали, в чем совершенно не было нужды, то это, конечно, жестокость этого разгона простых мирных демонстраций послужила толчком для событий, которые привела людей на Майдан. Сегодня прошло уже больше двух месяцев, когда люди вышли на Майдан. И люди вышли на Майдан скорее по порыву души, по, по своим эмоциям, а не по партийным э, убеждениям. Трудно э, сказать, э, кого здесь нет, но в любом случае это активная часть общества. И э, нельзя их поделить и по национальному признаку, и по партийному признаку. Но то образование, которое мы сейчас видим в Киеве, которое занимает большую территорию, большое скопление людей, и те э, события, которые происходят аналогичным образом в разных городах, это события, всколыхнувшие всю страну, имеют э, свою природу и свое течение. Люди вышли на Майдан, и на антимайдан, под, пожалуй, одинаковыми лозунгами. И мы видели эти лозунги в плакатах. В плакатах задолбала, которые мы видели в плакатах на антимайдане. И, в общем-то, это похожие взгляды, и здесь нет разницы во взглядах. И лишь как бы, одну точку зрения я хочу провести, что существующая система, система власти она не устраивает сегодня все украинское сообщество. Вот это вот э, причина, ради которой люди по сей день стоят, ради которой люди выступают. И можно говорить, конечно, о том, что э, часть этих выступлений превышает э, законные рамки и э, имеет, э, скажем так, адекватную и неадекватную обратную реакцию властей. Я могу сказать как свою точку зрения, что это совершенно особый организм, имеющий не только свою самоорганизацию. А совершенно иная, иная сообщность людей, которая э, разговаривает на ином языке, которая дружна между собой, имеет свой порядок, где палатки Тернополя и палатки Луганска стоят рядом, где над палаткой Херсонщины э, висят несколько флагов, как оппозиционных партий, так и э, партии украинских э, афганцев. И э, неважно не на каком языке люди разговаривают, люди пришли для одной цели. Люди хотят поменять систему власти, которая э, является препятствием для нормального гражданского общества. Вот в этом есть истина. Вы как свидетель Фессонского Евромайдана и Евромайдана в Киеве, вы можете сопоставить два Майдана и как они вообще между собой сотрудничают? Сотрудничают они, безусловно, в этом э, нить прослеживается, потому что люди, которые стоят на трибуне в Киеве, представители определенных партий оппозиционных, и люди, которые стоят, скажем так, держат микрофон в Херсоне, это одна структура, это одни структуры, тут понятно. Но я обращаю внимание на следующее, что люди, которые стоят на Майдане в Киеве или в Херсоне, или в любом городе Украины, и люди, которые стоят на трибуне, это не факт одни и те же люди. К сожалению, цели у этих людей разные. Об этом я писал и в своей статье. Что же касается Херсонского Майдана, особенно выходные дни, то я еще раз подчеркиваю, что события, всколыхнувшие всю страну, несправедливые события, начавшиеся с разгона мирной студенческой демонстрации, жестокого ее подавления, фактически явилось толчком к тому, что началась сегодняшняя конфронтация власти. Безусловно, в Херсоне это более маленькая сообщность людей, нежели в столице. Но для меня было даже удивительно, что в нашем маленьком южном городе наш Майдан, оказывается, был одним из крупнейших Майданов на юге Украины. То есть для меня это событие, как бы эта информация произвела удивление. А разница между Херсоном и Киевом, пожалуй, заключается в массовости. Да? в Херсоне оно, безусловно, меньше. В меньшей агрессивности я могу сказать, что Херсонский Майдан. В большей степени находится в законном русле, хотя призывы звучат. Эти призывы ни я, ни моя структура не разделяет, безусловно. И за что я ратовал, и всегда буду ратовать, как и ратует Социалистическая партия Украина. Это всегда возврат конституционное русло, в то русло, которое предложили социалисты в 2004 году, а это 10 лет назад, и в котором э, в формате парламентской президентской республики мы просуществовали с 4 с четвертого по десятый год это шесть лет мы уже прожили в этом русле и в этом русле страны в которой парламентская президентская форма управления это более демократичная форма управления а следующая демократичная форма управления это парламентская но это лишь переходной этап парламентская президентская форма мы существовали как первая ступень как бы Первый, это был первый фактический шаг к достижению европейским ценностям. Вот на этом хочу сделать акцент. Одним из требований Херсонского и Киевского Евромайданов, всех Евромайданов, это смена формы правления, переход на парламентско-президентскую форму. Насколько он близок сейчас? Парламентская президентская форма правления фактически, если бы мы не ушли от нее в 2010 году, она не допускала концентрации власти в руках одного человека. И сегодня, бывая на Херсонском Майдане, люди, которые были на Киевском Майдане, я вот был на Киевском Майдане, видел весь Дом профсоюзов в наклейках «Янукович Пидореш». Но проблема заключается не в смене одной фамилии проблема заключается в смене полностью системы власти и если мы эту систему поменяем то неважно какая будет фамилия важно что эта система не допускает концентрацию власти в одних руках и не допускает построение вертикали власти которая сейчас выстроена вот в этом основная проблема сегодня все знают канцлера германии но никто не знает президента а ведь он есть, потому что Германии управляет парламент, Бундестаг. Итак, это европейская модель развития, она существовала. Путь «Построим Европу в Украине» социалисты предложили 15 лет назад, и нас тогда никто не хотел слушать, и правые, и левые. Сегодня об этом говорится с высоких трибун. Но опять же, те же люди, которые сегодня являются лидерами так называемых оппозиционных партий, выступают с этим предложением в парламенте, они не говорили этого два месяца назад. Они говорили, мы маем отчиткий план. И я не вижу сегодня этого четкого плана. Так вот, возврат в парламентской президентской форме правления по процедуре простой, а не сложной, вот это первый этап. Почему есть существует сегодня три варианта возврата к этой форме управления? Для этого не нужно пройти дополнительные согласования. И, безусловно, та конституция, которая будет, возможно, написана далее, она может иметь какие-то плюсы и минусы. Но она обязательно потребует полного этапа прохождения согласований, каких-то дополнительных комиссий. Это будет затяжка времени. Для возврата к парламентской президентской форме, предложенной в формате политреформы 2004 года, Нужна была на первоначальном этапе всего лишь 45 подписей народных депутатов для подачи заявления в Конституционный суд. Сегодня одна фракция Батькивщина имеет 80 подписей, 80 человек. Возможно ли это было э, на первоначальном этапе сделать этот шаг? Конечно, возможно. Тут другой вопрос. Майдан хотел одного, а люди, которые хотели на трибуне, они хотели другого и хотят другого. Им нужна вся полнота власти. Об этом говорится и в письме, которое пришло во фракцию «Батькивщина» от Юлии Владимировны, который озвучил Власенко, о том, что не надо торопиться с принятием решения, будем ждать президентских выборов. Почему? Потому что хочется всей полноты власти. Возврат к демократической же форме правления, я еще раз говорю, фактически устраняет устро, постройку вертикали власти, вертикальной схемы и позволяет полноценно развиваться гражданскому обществу. Первым этапом было построение парламентско-президентской формы правления, а вторым этапом — реформа самоуправления и выборы, дальнейшие выборы по открытым партийным спискам. Вот это вот суть всей политреформы, которая 10 лет назад согласована, прошла все стадии э, согласования в парламенте, в Конституционном суде 2008 года, и которая незаконно отменена Судом Конституционным в 2010 году. Если бы мы не ушли от этой формы правления в 2010 году, мы бы никогда не имели той ситуации, той концентрации в руках одного человека, неважно какая у него фамилия, всей полноты власти и построения той вертикали власти, которая сегодня у нас есть. Фактически можно изменить форму правления на парламентско-президентскую в какой срок? Для этого достаточно... Буквально несколько дней, если мы говорим о сборе подписей. Тут есть вопрос, пойдет ли Конституционный суд на это. Но та зацепка, которую Конституционный суд э, отменил проведение э, политреформы 2004 года, это была зацепка о том, что эта реформа проголосована с нарушением регламента. Э, смысл этого нарушения, в общем-то, больше технический. Это был второй Конституционный суд, потому что 2008 суд, инициированный Ющенко, подтвердил легитимность политреформы. Так вот, эти мелкие технические зацепки, нарушения регламента можно устранить. И тогда э, поводов для решения Конституционного суда просто не будет. Поводов для отмены политреформы просто не будет. Вот это самый короткий путь. А путь создания комиссии, заново переголосование всей Верховной Рады, он, безусловно, влечет затяжку времени. И, как выступал представитель партии власти, лидер фракции партии регионов Ефремов, они планируют это проголосование на сентябрь месяц, а там, где сентябрь, там и дальше, там уже начинаются президентские выборы. То есть это фактически полная отсрочка и а, оставление все на тех же местах. Борис Владимирович, одним из требований Майдана есть президентские досрочные выборы. Как вы считаете, чем бы они сейчас закончились? Я не вижу легитимных оснований, законных оснований требовать эти выборы. Эйфория, которая царит в том числе на Херсонском Майдане, что мы практически уже победили, осталась ерунда, вот, она не имеет под собой никакой почвы. Президент легитимно избран. Да, он избран в правовом поле, когда действовала политреформа, предложенная социалистами, и существовала Парламентская президентская республика. Он, выбрал в те, он выбран в тех полномочиях, это правда. Но хотеть, э, скажем так, снять сегодня президента можно, но можно же хотеть и снять и звездочку с неба. То есть надо говорить о каких-то реальных вещах, которые можно достичь. То есть, мало ли что кто-то кому-то не нравится, даже если это обосновано. Надо говорить о реалиях, которые должны проходить в законодательном поле. И если мы, опять же, я считаю, коренной стратегический вопрос возвращаемся к парламентской президентской республике, то президент тут же теряет свои полномочия. И в этих полномочиях он избирался в 2010 году. Уже парламентское большинство сразу же будет переформатировано. Сегодня дрогнула та же самая партия регионов в ней не все не единогласно, уже не все под руку Чечетова. И как только произойдут вот эти вот коренные, кардинальные, правильные изменения в возврате в формат правового поля конституционной реформы, не станет острой нужды в смене президента, он потеряет свои полномочия. И надо понимать, что человек, кем бы он ни был, он в любом случае будет пытаться сохранить сегодня эти полномочия, потому что для него яркий пример Юрия Владимировна, которая сидит в Качановской колонии. Он это прекрасно понимает, но ну, надо в ситуации вот в такой вот, надо же человеку банально дать путь к отступлению. И вот тот компромиссный вариант сегодня, он является великолепным компромиссом между оппозицией и существующей властью. Это возврат к парламентской президентской форме правления без новых написаний Конституции. А пускай даже в усеченном виде, без тех поправок, которые, которым, скажем так, посчитал неправомочность их Конституционный суд 2010 -го года в Конституции, Конституционной реформе. Вот даже без них, самое главное, вернувшись в это правовое поле, мы решаем сразу много проблем. И дальше наша жизнь пойдет совершенно по другим рельсам. Борис Владимирович, ваши прогнозы, что будет дальше с Майданом, вот министр обороны предлагает раз и навсегда завершить все это? Наверное, здесь имеется в виду силовое решение этого вопроса. Конечно, у Министерства обороны и в других э, служб есть потенциал для того чтобы эту проблему решить действительно очень быстро и мгновенно. Но я не думаю, что это решение будет принято принято властью. и я думаю, что через какое-то время этот ажиотаж сойдет на нет самостоятельно. С одной стороны власть бы конечно при, э, прилагала усилия для того, чтобы Майдан э, сошел на нет самостоятельно тем самым показав несостоятельность Майдана и лидеров, которые, лидеров оппозиции, которые как бы управляют этим процессом, что по факту не является. Со стороны же людей, которые возглавляют Майдан, сегодня у них достижений нет. Поэтому либо они достигнут каких-то результатов стояния людей, легитимным образом через парламент в формате конституционного поля, либо Возможно, они будут радикализировать опять эту ситуацию для того, чтобы привлечь к себе еще больше внимания. В этом случае конфликт будет затянут, но обществу и нам оно ничего не принесет. Поэтому правильный компромиссный вариант, о котором я говорил, все-таки находить точки соприкосновения в парламенте, и для этого есть все возможности. Социалистическая партия Украины одна из немногих партий сегодня, которая обладает четкой идеологией. Скажите, возможен ли сегодня социализм в Украине? Принесет ли он пользу обществу, как вы считаете? Тот, кто хочет э, вернуть Советский Союз, не, умеет, не имеет ума, а тот, кто не сожалеет об этом, не имеет сердца. Так вот, вернуть в том формате невозможно, это правда, но стремиться к социалистическому пути развития ⁇ это правильно, это реально, и это путь к построению гражданского общества. Я напомню нашим телезрителям, что у нас сегодня в студии был секретарь Херсонского областного комитета. Социалистической партии Украины Борис Ромаченко. Спасибо.